На улице у нас продолжается пока еще вот все еще ветер. Немножко потише, но все равно порывы. И я решила, раз на море я не пошла, в общем, зрела и созрела наконец-то сходить посмотреть себе наушники. Наушники такие, чтобы я была вот без этих всех проводов, как электроника путанная. Видите, ветер чуть. О, Господи. Скорая помощь несется. Так, ну а мы с вами идем в магазин, где техника. Я в них, конечно, ничего не понимаю. Сейчас буду... Так, здесь я вижу только с проводами. Раз. Как слышно меня хорошо, нет? Звук потом будет хороший, нет? Раз. Раз, два. Как меня слышно? Прием. Раз. Как меня слышно? Хорошо слышно? Ну все, поздравьте меня с покупкой. Вот вы их видите? Сейчас выпадет из уха. И я не вижу. Я, может, их неправильно вставила как-то. В общем, вот такие вот наушники. Проверяем связь. Сейчас посмотрю видео, как звук, как ветер в них будет. Сначала померила одни за 1900. Они прямо, знаете, какие-то такие прям, да, как слуховой аппарат, практически мне там до конца в ухо залезли. И, в общем, выбрала вот эти. Знаете, такие. Ну, подороже, конечно. И в ухе удобно, и вот фирма, я не знаю, как правильно говорить, Apple. В общем, вот такие. Сейчас посмотрим, как будет звук на видео. Я еще сама же не знаю, иду записываю. Но теперь зато, ребята, я не буду ходить обмотанная этими проводами всеми. Такое преимущество. Нет, сейчас посмотрела, ветер шумит. Это как мне их надо вот так как-то закрывать. Ну-ка, сейчас посмотрим, ветер будет шуметь. В общем, при ветре, скорее всего, придется брать наушники с проводами, потому что я закрываю там микрофон рукой, и такого шума не слышно. Тут Сережечка вот стучит у меня еще. О, Господи. В общем, ладно, будем пробовать дальше. А почему мне нужны наушники? Потому что я тихо говорю. Тихо говорю. И в простой микрофон в телефоне очень плохо слышно меня. Ну, вот теперь я важная такая. Конечно, меня все время я где-нибудь зацеплю. У меня он там падал. Еще что-то. А сейчас, ребята, красота. Ну все, поделилась с вами радостью. Больше вы не увидите меня в проводах. Все, всех люблю. Пока-пока.